Всем привет! Мы идем по мосту у нас и тут так красиво, почему-то мы вышли к нам на район и первый раз видим, что у нас здесь течет река. Очень красиво. Наверное, лягушки или гадюки. О боже, мы пришли по этому мосту в какую-то развалюху куда это, мам? Куда дальше? Гаражи. Все, везде гаражи. Нам же Аня даже не Мы узнали у молодых людей, куда нам надо. Итак, мы идем, пытаемся выйти на улицу Гоголя. Вот это там мы и купим туалетную бумагу. Как мама сказала. Мы идем по гаражам, по гаражам, по гаражам, по гаражам. Мы должны будем как-то там повернуть направо, я не помню как. Ну и должны будем попасть на Гоголя. Хотя, в общем-то, я ничего не помню. Мам, ты помнишь, что он сказал? Ой. Ну, за вот этой вышкой надо повернуть направо. Опять, опять. Ой, налево. Ой, красиво, домик. красиво. Рыба упоминается, я Помню, мы когда-то с Лисой... Вишей... Если ты сейчас что-то ты должна помнить, когда ты там приезжала, мы с тобой хотели, помнишь, пойти в другую сторону, не в магазин, а в другую, хотели пойти прогуляться, но потом не рискнули. Так вот, мы в ту сторону повернули, будем выходить обратно, ты увидишь, куда мы собрались с тобой пойти, если ты сейчас не поняла. О, такое чувство, что мы какой-то этой, как говорят, пустыне, или нет? Как будто у нас апокалипсис. Горячие мертвецы. Вот в этих пирожах какие-то мертвецы. Там... Боже. еще так тихо, ворон, никого. еще знаешь, что знаешь, не хватало, чтобы пустик так вот прокрутился, что означает тишина. Но как будто в одногласии, как значил кустик, крутится тишина. Боже. Тут, уже... Тут нет конца. Мы идем, мы идем. Я иногда, когда со школы иду, представляю, будто, будто я иду, а дорога идет назад. Я иду вперед, а дорога меня обратно несет. Я все никак не могу дойти до дома. Все, основном, Вдруг там бакнет какой-то сторож мертвец сидит. Так, реально страшно. Еще где-то мухи. Такое жужжание, будто она от них летает, то мухи летают. Ой. Поднимаемся по этой горе. Нехилой горке. Поднимаемся... Поднимаемся по этой нехилой горке. Ой. Я там поднимаюсь. О боже. Что Ай, тяжеловато. Мама еще в тренировке. Так, о. Даша, он только наматывает километров. Да, Даша, моя крестная сестра, с, с, этого Санголинка до Ашана пешком пошли. Ух, мы идем на улицу Еднания, потом на Гоголя. Этого. Вот этого. Там вот это вот. там это это мама ты помнишь дорогу назад да. а я нет какой красивый домик мы тут встретили даже. Какой <рик> красивый. Да. Все, Очень красивые дома. А вон собака. Где-то рыжий там. А видно. Сейчас подойдем поближе. Мама, что ты так боишься, понять? Наверное, напишите в комментариях, кого, кого кусала собака, напишите в комментариях. Боятся, но косту убиляют. Что? еще и хромают. Надо. Ну, посмотри, хороший вопрос. Мама уже не схватила.

еще Ермамы еще Ермамы куда мы пойдем? куда мы пойдем? в гости а в какую сторону? сейчас выйдем и посмотрим поймем какой домчик у нас гоголя походу мы поняли где гоголе находится мы <говорит> пойдем идти по направлению Да, там какой-то уже. Кстати, мы выходим на дробяска. А куда? Там же, кажется, все остальное. Да, вышли на гоблин. А, мы а. сидим на гоблин. Ой, Дима. Ой, Там двоих, окей? Да. Сюда. Так, сейчас ты поломаешь все самое, что мы их вчера брали. Вот, open. Вот. Ага, ага. можно Ай, палец. Пойдем. Попить фанту. Может быть, а, а вон, вон она, десять, десять пятьдесят. Назад засыпать? Да, да, да. Да хватит, Катя! Ты так. Посмотри, как ты себя ведешь. Там раскидала в магазине. Все, ненормальная какая-то. Угу. Мы уже опять идем по гаражам. Возвращаемся на нашу улицу. Красивые Прям что... угу. террасы такие. Да, мы вышли Когда оттуда. мама. Мостик, давай. Идите первыми. И дядя где-то стучит. Я если прыгнуть в эту речку? А там не глубоко. Там даже камушки видно. Да еще тут тоже могут быть гадюки. Да, тоже так думаю. Там такая трава густая. камней много, как раз тут они и водятся. Вот она. Ага. Да нет. А вот то череп, он видишь белый камень? Да нет, то камень. Вот видишь, вон тот череп, он видишь белый камень. Ну, такие черепы, камнем. А, я скоро сорву собор его. Мам, я сорву А собрали. тут стоит. Зачем ты так балуешься? Там, не там... Не бывает, вот Это картина, видишь, полезно. Вот это вот картина. Фу. А, а, здесь здесь а здесь тоже не глубоко? Да нет, там, наверное, поглубже. Там дальше, наверное, поглубже. Мам, вот мне тут это больше нравится. Вот, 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 вот на тех палках. Вот на тех палках таким способом спуститься. Тут рыба плавает разве? Не, не. Ну, вот мам, туда вот пройти. Да, птица. Мам, давай попробуем своем вот туда пройтись. Ой. Ага, тут забор, у них там, видать, выход такой. Да, классно придумали. Да, какие-то да, это Ого, да. Правда, как при, да?

ворота. Вот и мы и дома. В потом... черной рубашке. Приехали. И ксюшные кроссовки. Пришли. Ну ладно, всем пока-пока. На этом мое видео заканчивается. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте пальцы, подписывайтесь на канал. C'est le